о святом храме сем, и с верою благоговением, и страхом Божиим ходящих вон, Господу помолимся. О великом Господине, Отце нашем, святейшем Патриархе Кирилле, и о Господине нашем, высокопреосвященнейшем митрополите Серафиме, честным пресвитерстве во Христе диаконстве, о всем причте и людях, Господу помолимся. О Богохраними и стране нашей, властих и воинстве, я, Господу помолимся. О граде сем, всяком граде стране, и веру и живущих в них, Господу помолимся. О благорастворении воздухов и изобилии плодов земных и временных мирных, Господу помолимся. О плавающих, путешествующих, недугающих, страждущих, плененных, и о спасении их, Господу помолимся. О, избавитесь нам от всякие скорби, гнева и нужды, Господу помолимся. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатью. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу Богородицу, Преснодеву Марию, со всеми святыми помянувши сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Яко подобает Тебе всякая слава, честь и поклонение Отцу и Сыну и Святому Духу ныне и присно и во веки веков.